Привет, ангелы, с вами Ленни, и это еще одно видео о японском гяру мейкапе. Я сразу нанесла BB-крем, это дало сияние кожи. Чтобы выровнять тон под глазами, я использую консилер, распределяю мягкими движениями, потому что кожа век нежная. Кстати, подписывайтесь на мой инстаграм, я люблю кавайную эстетику, Hello Kitty и розовый цвет. Теперь я припудриваю область под глазами и лоб, а остатки наношу на нос и подбородок. Дальше стандартно, по крайней мере для себя, оформляю брови карандашом. Лайфхак для тех, у кого новый карандаш для бровей: нагрейте его феном. Подождите, пока он снова затвердеет, и заточите. Воск станет мягче и легче отдавать цвет. Переходим к самому важному для стиля гяру – макияжу глаз. В первую очередь я использую базу под тени и растушевываю на веках, слегка выходя за края, и остатки распределяю под бровью. С базой тени ложатся ровнее и выглядят ярче за счет светлой подложки. И, наконец, тени. Плоской кистью на все веко наношу бежевый шиммерный оттенок. Используйте оттенок близкий к тону кожи или темнее, но никогда не белый, если вы хотите увеличить глаза. Им лучше подчеркнуть область под бровью. Перед тем, как нарисовать стрелки, подводим межресничное пространство. Нужно, чтобы стрелочки были одним целым с ресницами. А вот теперь самое сложное для меня – нарисовать стрелки. Обычно таких трудностей не возникает, потому что, упираясь локтем в стол перед большим зеркалом, это сделать проще, чем на весу перед камерой. Ставь лайк, если у тебя тоже трясется рука на этом ответственном моменте. Одной из фишечек японского макияжа является вот такой способ подводки слизистой. Позже мы вернемся к этому. Пока что я беру тонкую упругую кисть и бордовым оттенком затеняю складку века. Я тяну линию от внешнего уголка глаза. Для увеличения объема глаз я растушевываю в уголках коричневыми тенями пушистой кистью, слегка заходя на середину. Возвращаемся к нижнему веку и подводим глаза темными тенями, доводя до выделенной слизистой, и соединяем линию. Последний штрих в макияже глаз гяру – это ресницы. Чем больше стрелки, тем драматичнее макияж, тем объемнее ресницы. Нужно немножко подождать, пока клей подсохнет, и чтобы закрепить реснички, прижмите их. На нижнее веко также использую ресницы. На этот раз маленькие, и дополнительно обрезаю их так, чтобы они не выходили за нарисованную линию. Закрашиваю свои ресницы, чтобы объединить их с накладными. Остался контуринг, для него я использую скульптор в стике, втягиваю щеки и провожу линии на скулах. Растушевываю плотной кисточкой. Нос я также контурирую с помощью тонкой кисти. А затем припудриваю весь контуринг остатками пудры на кисти. Дальше я использую розовые тени в качестве румян. Это взаимозаменяемые продукты, но аккуратнее. Если тени сильно пигментированные, стряхните лишнее. Завершаю макияж хайлайтером. Слава богу, у меня появилась возможность озвучивать видео не под одеялом. И хватает воздуха для того, чтобы сказать хайлайтером, а не хайлайтером. Завершающий момент – розовая помада, и поверх я наношу блеск для губ. Вот такой макияж у меня получился. Ставь лайк этому видео, подписывайся на мой милый канал, и до следующего видео.